Вышел на буране сегодня. Хочу немножко пострелять из своего оружия. Фиг знает, что за патроны. У меня нет такой болезни, чтобы вот пуля в пулю там прилетала. Уже будем стрелять со 100 метров. Еще будет интереснее. Тихий патрон, вообще жесть. Если сейчас вот так же попадет, ну, здесь на буране измерил там 100 метров ровно до сюда, а пешком, когда шел, 120 шагов. Как будто ты на ходу, блядь, стреляешь. Везде все трещет, нахуй. Мы на лове. Я тебя брать не стану. Да. Сиди дома, не будет. Всем привет, ребят. Вышел на буране сегодня. Хочу немножко пострелять из своего оружия. До сюда 100 метров я отмерил на буране. Примерно. Сейчас обратно туда поеду и туда-сюда буду ходить пешком. Сейчас, наверное, сперва я с 50 метров постреляю, потом уже со 100. Конечно, некомфортно, потому что снег глубокий, буран уже в натяг едет. Уже если прицепить, уже ему будет тяжело идти, ехать. Коротыш глубокого снега боится. Вот. Здесь людей нету, безопасное место. Попробуем, что получится. Сейчас 2 куропаток видел. Не знаю. Постреляем, а там видно будет. Ну вот, ребят, я уже обратно приехал на место, откуда я буду стрелять.
Первое, что я буду стрелять, это матч. Весь сезон осенний я показывал стрельбу своего патрона, вот, с которого я стрелял. Это матч. Все осень. Дальше, сейчас покажу еще, что купил. Ну, LA, это, наверное, экспансивный патрон. Получается. Конечно, не очень. Скажу, что я люблю эти импортные патроны, но решил купить, так как матч, но матч начал меня огорчать. Вот, экспансивно, наверное. Ну да. Вот такой желтая латуневая, ну, латуневая, наверное, гильза получается. С дырочкой экспансивной. Вот именно вот мне охота пострелять с этим патроном. Ну и обычный стандарт еще. Лапуа. Фиг знает. Что за патроны? Вон. Вот такой патрон. Ну, патрон стоит по деньгам, вот такой Лапуа, 17 рублей, а LA 19 рублей. Чуть дороже. Как я буду стрелять с оружием, я показывать, ну, оружие у меня старое, как сказать, оружие север. И я, наверное, камеру лучше поставлю возле мишени. Сам, как я буду перезаряжать, это я снимать не стану. Просто вам, наверное, будет интереснее, куда будет прилетать пуля. Я так думаю. Туда камеру установлю. Мишень вчера на компьютере что-то напечатал. Такие. По размеру где-то сантиметров 10, наверное, круг. Здесь у меня, ну, сантиметра 3 на внутренний круг. У меня нет такой болезни, чтобы вот пуля в пулю там прилетала. Если сюда, в эту мишень попаду, я уже буду очень рад. Вот. Ну все, больше снимать. Я сейчас установлю камеру и по ходу дела там постреляю, покажу там, куда будет прилетать пуля. Ну вот, это получается, я стрелял с пулематч. Но вообще, такая отдышка у меня от всего этого. 50 метров туда, пока пойдешь. Но на сегодняшний день это нормально. Значит, прицел не сбилось, ничего. Сейчас попробую экспансивным 2 раза выстрелить. Сейчас выстрелю экспансивным. Пуля незнакомый патрон. Не знаю даже куда прицеливаться. Ну попробуем. Вот, прицеливался под яблочко вот сюда. Пуля пришла вон сюда. Это получается под яблочко на 100 метров надо выстрелить. Если сейчас под бумажку прицелюсь, вот сюда под бумажку и так. Да, вот сюда примерно прицелюсь. Под бумажку вот. Вот сюда. Где-то в этом месте должен попасть. Попробуем. Очень даже неплохо. Это получается... Так. Это получается, когда я сюда прицеливался, пуля пришла вот сюда. Сейчас прицеливался вот так. Пуля пришла вот сюда. Значит, получается, блядь, на 3 сантиметра еще ниже. Но это уже дома я буду для себя отмечать. Но лучше, это так я
пробно пристреливаю, но уже когда-нибудь без снега, без ничего, спокойно там прицеливаться уже точностью до сантиметра записать для себя уже, чтобы знать, куда летит пуля. Но сейчас в данный момент пока этот результат мне очень даже устраивает. Вот. Ну, остается сейчас сейчас, ребят, еще остается у меня третий вид патрона, который тоже первый раз этим патроном буду стрелять. Тоже попробую под яблочко так сперва стрельнем. И уже будем стрелять со 100 метров. Еще будет интереснее, как будет лететь пуля. Но экспансивный, конечно, этот результат мне очень даже ничего так понравилось. Самое главное в стрельбе, при покупке любого, как сказать, оружия без оптического прицела, когда ты стреляешь первый раз, каждый охотник думает, хорошее оружие попалось или нет. Вот первые выстрелы делаешь, и если пуля, скажем, стреляешь и выше попадает или ниже, это поправимо все. Но когда в сторону скидывает, вообще туда-сюда, вот это уже, ну, не очень-то хорошо. Вот. Но сейчас, в принципе, еще новый патрон, так написал. У меня в сейфе были патроны, не помнил, там, Лапуа или что вот сейчас. Лапуа, наверное. Лапуа, так напишу. Ну и сейчас еще бахнем также 2 раза. Сперва 1 раз выстрелю, подойду, потому что патрон незнакомый для меня. И тоже как-то лучше 1 раз. Вот если, скажем, я 2 раза выстрелил сразу, и это 100%. Это считай, я туда-сюда бегаю, у меня отдышка, сердцебиение такое вообще ужасное. Чуть-чуть, конечно, левее тянет, но терпимо. Так. Уже сейчас я после этой пристрелки уже, в принципе, могу понять, с каким патроном мне охотиться и куда пуля летит, там примерно уже буду ориентироваться. Все для себя распишу дома. Так, ладно, дальше стреляем. Ужасно тихий патрон. Ужасно тихий патрон. Так. Вот я прицеливался сюда, под яблочко, и попал вон сюда. Это первый патрон. Первый. Центр. Вообще хороший результат. Лапуа. Тихий патрон. Вообще жесть. Если сейчас вот так же попадет, ну, конечно, меня дергает. Сердцебиение, так скажем, от этой ходьбы. Но, конечно, ништяк как выстрел. Так, вторая пуля ниже пошла. Это получается вторая пуля. Но еще раз повторяюсь, это надо, как сказать, после до туда, как пойдешь, надо просто минут 5 спокойно посидеть, потом уже выстрелить. Сейчас еще 3-й раз выстрелю. Не верю, чтобы... Ну, это тоже нормально. Ниже. Значит, я чуть-чуть дернул. Сейчас еще 1 раз бахнем. Понятно, где она. Тоже ниже пошла. Вон она. Почему-то так же. Сейчас вот 3-й патрон, ребят, также ниже пошла. Ну, там 5 миллиметров разница. Это получается 3-й патрон. Ну, стрелять, думаю, хватит, бесполезно. Это уже ясно, понятно. Но очень-очень слабый такой выстрел. Ну, не знаю, со 100 метров это патрон как себя покажет.
Может даже из-за того, что пороховой заряд маленький, может из-за этого вниз идет. Давайте попробуем со 100 метров. Сейчас матч я уже знаю, как куда стреляет. Давайте я буду стрелять с экспансивного нового патрона. И вот этот Лапуа тоже попробуем. Самое главное мне экспансивный. Для рябчика и матч хватит, и вот этот патрон хватит. Но самое главное для косачей и для глухаря вот экспансивный. Мне вот до ума надо довести, подобрать патрон для оружия. Ну, сейчас поставим мишень на 100 метров и будем тоже туда-сюда бегать. Попробуем. Ну вот, ребят. Это я, блин, ветерок что ли тут? Здесь на буране измерил там 100 метров ровно до сюда, а пешком, когда шел, 120 шагов. Ну, первый выстрел будет с экспансивного патрона. Ну, с дырочкой которой. Вот. Глянем, пуля долетит или нет. Где тут пуля? Это получается ниже, что ли, ушла она? Это как? Так. Может быть. Первая пуля вниз ушла. Вот так вот. Прицеливался вот сюда примерно. Сейчас яблочко попробую. В середину выстрелить. Уху-ху. Запарился, блин. Вот это да. Почему так? Вот это да. С 50 метров надо ниже стрелять. Вот сюда, чтобы попал. Он завышает очень сильно. А уже со 100 метров пуля уходит очень-очень низко. Сейчас немножко я покручу этот. Оптику. Что-то изменится или нет, посмотрим. Ой, блин. Два щелчка. Два щелчка приподнял. Вон куда прилетит. Что за ху? Вообще непонятно, куда летит пуля. Так. Это получается третья пуля. Вообще дрянь улетела куда. Блин. Все, она сейчас ниже пошла. Так. Ну примерно пускай так будет. Это получается 4-й патрон. Один клик. Так напишу. Но уже близко. Сейчас ничего не буду трогать, еще в цель, в центр выстрелю один раз. Ух, спотело, блин. Так, сейчас чуть-чуть выше, видите. Но что вот в сторону пошла пуля, это от меня зависит. Это ничего такого страшного я не вижу. 5. Так, ну и последний контрольный выстрел еще, ребят, один сделаю. И закончу я с этим патроном, чтобы уже все. Сейчас также в центр буду прицеливаться. Еще один выстрел. Уф, ребят, знали бы вы, как
Тепло тут у меня, как в бане в натуре, блин. Ну, вот такой результат. Это уже, в принципе, нормально. 6. Так, 100 метров. Яблочко. 1 клик. Так напишу. Это для себя ориентировочно. Ну, знаете, вот последние выстрелы, вот 3 выстрела у меня уже в цель попали. И забро где-то сантиметр, наверное, пуля в пулю. Но это, считай, как будто ты на ходу, блядь, стреляешь. Везде все трещет, 100 метров пройдешь по этому снегу, и ствол вот так. Это не та стрельба, которая вот с упора, со стола, с хорошим сиденьем, а я на корячках сижу, и это нормальный результат. Незнакомый патрон, но все, пока хватит. Сейчас еще 100 метров буду стрелять лапуа или что там патрон. Обычный, не экспансивный патрон. Вот. Этим патроном еще бахну. И уже подведем итоги. Вот. Также я на 50 метров они ушли. Пуля ушла, получается, ниже. И здесь тоже на 1 клик, пускай так выше буду стрелять. Попробуем. Так, ну, ладно, сейчас установлю и дальше стреляем. Это получается совсем вниз ушла пуля. Ой-ой-ой. Какие же вы все разные, ёпты. Вообще вниз пошла пуля. Какая-то слабая она пуля эта, блин. Пипец. Вообще как-то не очень-то и мне понравилось. Сейчас пули матч еще стрельну. Это пуля с патрона матч. Сейчас стрельну. Тоже ниже. Что за бардак такой? Это что за бардак? Почему-то ниже тоже пошла пуля. Так. Хреново дело. Надо, блядь, спокойно пристреливать. В хороших условиях. Что-то я вообще уже перестаю понимать, что случилось. Почему так ниже пошла. Почему так ниже идет. Сейчас еще стрельну. Я в яблочко сейчас стрелял. Ну вот. Вот сюда попал матч. Терпимо. Я в середину стрелял. Чуть ниже. Все, ладно. Уже темнеть начинает, блин. Сейчас, короче, еще, знаете, сейчас еще у меня свободный мишень. Вот тут. Еще экспансивным стрельну. Вот верхнюю бахнем. И так. И все, будем заканчивать. Сейчас два раза выстрелю вот сюда, верхнюю мишень. И уже все.
Ой, главное попал. Нормально. Я доволен, ё-моё. Ой. Ну вот, ребят. Сейчас особо не прицеливался, так бах-бах выстрелил. И то попал вон. Первая, вторая. Не знаю, кто из первых. Этот или этот. Буду смотреть, когда монтировать фильм. Ух, запарился. Ну все, наверное, я эту пристрелку оставлю, оптический прицел, так, под этот патрон. На зиму пускай этот будет, а остальные вообще что-то... Ну, сейчас итоги будем говорить про эти патроны сейчас. Дойду до бурана и пару слов экспансивной. Вот стоит тут мишень наш. Вот моя тропа, блин. Сколько раз я сегодня пробежался. Вон там наш буран. Вот так стоит поперек. Там оружие, все остальное. И оттуда я и стреляю. Все. Пойду к бурану. Очень тяжело ходить. Ну, туда-сюда бураном я прокатился. И все равно, блин. Да, вот идешь вот. Нормально. Нормальная пристрелка осенью будет. Это к осенней охоте, когда буду готовиться, тогда уже нормально пристреляем оружие. Ну вот, немножко передохнем. Вот такая пристрелка была у нас, ребят. Ну так себе, не пристрелка, а просто пострелушки. Только обычно пострелушки. Это получается у нас, ребят, стандарт. Патроны, которые очень-очень тихие, вообще тихие. На 50 метров от обычного матча, который пристрелян у меня на 100 метров, 50 метров отстреляю. Он очень низко стреляет. Видно, что пороховой заряд маленький тут. Но для рябчика этот патрон, думаю, подойдет. Но до ума я еще не настрелялся, как бы не пристрелял еще до ума. Не довел свое оружие под этот патрон. Но по звуку этот патрон понравился. Для осенней охоты на рябчика, думаю, очень даже хороший. Он бесшумный. Даже без шум у советского патрона матч намного громче стреляет. Ну, матч, как и осенью стрелял, также и сейчас такой же результат показал. Ну и самое главное, вот этот, который я брал в дуплете за 19 рублей патроны. И вот экспансивные патроны. Сейчас вот оптический прицел у меня на 100 метров пристрелян под этот патрон. И я, скажем, если глухаря или же косача стрелять буду в эту осень, я вот этот патрон сейчас буду стрелять. Этим патроном. Ну и матч еще на собой буду брать. Эти два патрона вот буду с собой брать. А это пока непонятно. Это на осень оставлю. Бесшумный, беззвучный патрон такой. Ну вот такие пострелушки. Я как говорил, условия спартанские. Очень тяжело по снегу ходить. Получается, да, и здесь у меня упор такой. Не очень. Поэтому и пуля там хочет, ну, разлетается в разные стороны. А то, что вот, скажем, пуля идет ниже или выше, это уже от, в основном это от оптического от расстояния. Вот для меня еще непонятный этот патрон экспансивный, потому что на 100 метров, на 50 метров стрелял с прицелом на 50 пристреленное оружие, но у меня шло ниже. Потом
уже со 100 метров уже показал другой результат совсем. Опять пришлось подправить оптический прицел. Ну, сейчас, в данный момент, мне вот сейчас, предпоследний раз, когда стрелял из этого, у меня 2 пули попали в мишень. Ну и последний раз еще выстрелил, тоже попали в основной мишень. Это, считай, если спокойно, там, не спеша стрелять, думаю, даже в десятку можно попасть. Ну, основная пристрелка будет, ребят, у меня осенью, на осенней охоте. А сейчас зимой, не знаю, особо таких охот у меня и нету. Вот. Да и по стрелушке, сейчас вот минимум я показывал оружие, практически не показал, потому что это пристрелка, видео с пристрелками и еще оружие, вот это YouTube не очень любит. И вот эти пристрелки вот стараюсь вообще не показывать. Но вот сегодня решили немножко поснимал. Все, наверное, сейчас обратно поеду домой, уже начинает темнеть. День короткий у нас. Вот. Развернемся и газку поедем. Надеюсь, еще удастся с этого патрона, с экспансивного в эту зиму в кого-то стрелять. Попробуем живую цель. Попадем или нет. Ну и матч сейчас тоже. Но может и еще, знаете, вот у меня этот матч пристрелян был на 100 метров осенью, а сейчас уже зима. И может еще это давление, этот воздух, это все может тоже на мелкашку очень много чего там зависит. Порывы ветра, там, давление. Ну, к зиме по-новому надо пристреливать оружие, к осени по-новому. Я так думаю. Может и не прав. Ладно, ребят, буду заканчивать это видео. Спасибо вам за просмотры. С наступающим всех с Новым годом. Уже скоро Новый год. Ну и будьте здоровы, не болейте. Все, поедем домой обратно.
Залазь! Ой, ой. Мий не лови. Рула. Рула. Мий.